кончилась вчера игра. Конечно, я продулся страшно, мне не везет. Вы до утра опять играли. Да, ужасно мне надоело. Черт возьми, хоть раз бы выиграть. Был там Герман. Был, и как всегда с восьми и до восьми утра прикован к игорному столу. Сидел и молча дул вино. И только... Да на игру других смотрел. Какой он странный человек. Как будто у него на сердце злодейств по крайней мере три. Я слышал, что он очень беден. Да не богат. Вот он, смотри, как демонада мрачен, бледен. Скажи мне, Герман, что с тобою? Со мною ничего. Ты болен? Нет, я здоров. Ты стал другой какой-то, чем-то недоволен. Бывало сдержан, пережили. Ты весел был, по крайней мере. Теперь ты мрачен, молчали. Я ушам своим не верю. Ты новой страстью горя, как говорят, хоть до утра проводишь ночи за игрой. Да, к цели твердою ногой идти, как прежде, не могу. Со мной я потерялся, негодую на слабость, но владеть собой не в силах больше. Я влюблён, влюблён. Как ты влюблён? В кого? Я имени ее не знаю и не хочу знать. Земным названием не желаю ее развать. Все перебирая, не знаю, с кем сравнить. Любовь мою, блаженство рая, хотел бы их хранить. Но мысль ревнивая, что ею другому обладут, когда я свет ноги не смею и целовать. Я имени ее
скорей за дело. Узнаем, кто она, а там и предложение делай смело, и дело по рукам. О нет, увы, она знатна, и мне принадлежать не может. Вот что меня томит и гложет. Найдем другую. Не одна на свете. Ты меня не знаешь, нет влияния разлюбить, а кто ты не понимаешь. Я только мог спокойно жить, пока во мне дремали страсти. Тогда я мог владеть собой, теперь, когда душа во власти, я твои мечты. Прощай, покой, прощай, покой, отравлен, словно объяем. Я болен, болен, я влюблен. Или это Герман, признаюсь, я никому бы не поверил, что ты способен так любить. Благодарю, друзья. Счастливый день тебя, Рома!
славлю. Как будто все соедини. Чтобы в борьбу вступить со мной. Вместе ликовать. Повсюду радость отразима. Отразима. Но не в душе моей больной. Она трепещет, досада адская трепещет, огни мучения зла. Ой, счастливый день, огни мучения, благословляя мне служа. Скажи, на ком ты женишься? Князь, кто твоя невеста? Вот она, его невеста, о, Боже, так вот, что безымянная красавица твоя. Отчего она не понтирует? Как старуха-то? Да что ты? 80-летняя карга. Так вы про нее ничего не знаете? Нет, право, ничего. Ничего? Ох!
Ольге. Графиня много лет назад в Париже красавицей слыла, вся молодежь по ней с ума сходила, называя Венерой Московской, граф Сен-Жермен среди других, тогда еще красавец пленился ею, но безуспешно он вздыхал по графине. Все ночи напролет играла красавица, и, увы, предпочитала фараон любви. Однажды в Версале уже Венис московит проигралась дотла. В числе приглашенных был граф Сен-Жермен. Слетя за игрой, он слыхал, как она шептала в разгаре азарта: «О, Боже! О, Боже! Хотела поставить опять три карты. Граф, выбрав удачно минуту, когда, покинув украдкой гостей полный зал, красавица молча сидела одна, влюбленно над ухом ее прошептал слова слаще звуков Моцарта: «Графиня, графиня, графиня, ценой одного рандеву, хотите, пожалуй, я вам назову три карты. Графиня вспылила, как смеете вы, но граф был не трус. Когда через день красавица снова явилась, увы, без гроша в кармане, о, Жен-де-Лорен, она уже знала три карты. Их смело поставив одну за другой, вернула свою. Какою ценой! О, карты! Раз мужу те карты она назвала, в другой раз их юный красавец узнал, но в эту же ночь лишь осталась одна, и призрак явился и грозно сказал: «Получишь смертельную карту, а третьего, кто был кострастно любя, придет, чтобы силою злать от тебя». Забавно, но графиня спать спокойно может,
трудновато любовника ей пылко вас искать. Послушай, Герман, вот тебе отличный случай, чтобы играть без денег. Подумай, подумай-ка. От третьего, кто пылко страстно любя, придет, чтобы силою знать от тебя. Три карты, три карты, три карты. Thank you.
постойте. Плясать по-русски.
Что
Прости, небесное создание, что я нарушил твой покой. Прости Хочу тебя.
вірить маю судьбу. Отец, ви губите мене, уйдіте, я прошу вас, я вірю вам. Так, значить, смерті приговор ти произносиш. Боже, я слабію, Бога тебе прошу. Скажи тогда, умри! Боже, правый! Прощай! Нет! Живи! Красавица!
наш Герман снова нос повесил, ручаюсь вам, что он влюблен. То мрачен был, потом стал весел. Нет, господа, он увлечен. Как думаете, чем? Чем одеждою знать три карты? Вот чудак! Не верю, надо быть невеждой для этого. Он не дурак. Он сам мне говорил, смеясь. Давай, пойдем его дразнить. Впрочем, он из тех, кто раз задумав, должен все свершить. Бедняга, бедняга! Печальный, дорогая, как будто горе есть у вас. Доверьтесь мне. Нет, после, князь, в другой раз, умоляю. Постойте на одно мгновение. Я должен вам сказать, я вас люблю, люблю безмерно, без вас не мыслю дня прожить. Я подвиг силы беспримерной, готов сейчас для вас свершить. Но знайте, сердце ваше во свободу ничем я не хочу стеснять, готов скрываться вам в угоду и пыл ревнивых чувств унять. На все для вас готов я, не только любящим супругам, полезным иногда. Желал бы я быть вашим другом и утешителем всегда. Но ясно вижу, чувствую теперь, в мечтах завлек, как мало вас ко мне доверия, как чужд я вам и как далек. Ах, я терзаюсь этой тайной. Слезой, ой,
примерность готов сейчас для вас свершить. О, милая, ждите меня в зале, я должна вас видеть. Скорей бы ее увидеть и бросить эту мысль. Три карты знать, и я богат. И вместе с ней могу бежать прочь от людей. Проклятие, эта мысль меня с ума сведет. Придет, чтобы узнать от нее три карты. Thank you.
Я тебе мою обладаю, и славу, и зря,
Завтра, мой милый, желанный. Нет,
буду там. Ну, милый, я так хочу. Пусть так и будет, ведь идет моя рама, прости. Теперь не я, сама судьба так хочет, и я буду знать триколор. Ее величество сейчас пожаловать изволит. Вы славьте сим, сейчас же гляньте! Боюсь я, что ли? Нет.
Так решено, я выведу тайну старухи. А если тайны нет, и это все пустой лишь бред моей больной души. Какой-то тайной силой с тобой я связан роком. Мне ли от тебя, тебе ли от меня, но чувствую, что одному из нас погибнут от другого. Тебя и ненавижу, а насмотреться вдоволь не могу. Бежать хотел бы прочь, но нету силы. Пытливый взор не может оторваться от страшного и чудного лица. Нет, нам не разойтись без встречи роковой. Шаги сюда идут, да, ах, будь что будет. Стало того, кто пусть.
Звать вам надоели, я устала, мочи нет, не хочу я спать в постели. Thank you.
пугайтесь, ради Бога не пугайтесь. Я не стану вам вредить. Я пришел вас умолять о милости одной. Вы можете составить счастье целой жизни, и оно вам ничего не будет стоить. Вы знаете три карты. Для кого вам беречь вашу тайну? Если когда-нибудь знали вы чувство любви, если вы помните пыл и восторги юной крови, если хоть раз улыбнулись вы на ласку ребенка, если в вашей груди билось когда-нибудь сердце, то я умоляю вас чувством супруги, любовницы, матери, всем, что свято вам в жизни, скажите, скажите, откройте мне вашу тайну. На что вам она? На что вам она? Может быть, она сопряжена с грехом ужасным, с пагубой блаженства, с дьявольским условием. Подумайте, вы стары, жить недолго вам, я ваш грех готов взять на себя. Откройтесь мне, скажите! Я же заставлю тебя полноте, ребячица, хотите ли назначить мне три карты? Да или нет? Сбылось, на тайны не узнал я.
она мертва, а тайны не узнал я. Кто мертва? О чем ты говоришь? Сбылось, она мертва, а тайны не узнал я. Кто умерла? О, Боже, и это сделал ты! Я смерти не хотел ее, я только знать хотел три карты. Так вот, зачем ты здесь, не для меня? Ты знать хотел три карты, не я тебе была нужна, а карты, о, Боже, Боже мой, и я его любила, из него погибла. Чудовище, убийца и смерть. Прочь, прочь, ходи, прочь. Она мертва. Прочь.
Я не верю, чтобы ты хотел смерти графини. Я измучилась сознанием моей вины перед тобой. Успокой меня. Сегодня жду тебя на набережной, когда нас никто не может увидеть там. Если до полуночи ты не придешь, я должна буду допустить страшную мысль, которую гоню от себя. Прости, прости, но я так страдаю. Бедняжка! Какую пропасть я завлек ее с собою? Ох, если б мне забыться и заснуть. Все те же думы, все тот же страшный сон и мрачные картины похорон встают, как бы живые, предо мной. Пение или ветровой не разберу. Совсем как там, да, да, пою. А вот и церковь, и толпа, и свечи, и кадила, и рыдания. Вот катафалк, вот гроб, и в гробе там старуха без движения, без дыхания. Какой-то силою влеком хожу я по ступеням черным. Страшно, но силы нет назад вернуться. На мертвое лицо смотрю, и вдруг, насмешливо прищурившись, оно мигнуло мне. Прочь, страшное видение, прочь! Отворяю дверь. Нет, нет, я не выдержу. Против воли, но мне велено и
Василису, женись на ней и три карты, выиграют сряду. Запомни, тройка, семерка, туз, тройка, семерка. Тройка, семерка, туз. Тройка, семерка, туз. И преступления нет.
Милая, нельзя нам медлить, часы бегут.
Вальки. Бежим! Куда бежать? С тобой хоть на край света! Куда бежать? Куда? В игорный дом! Золота лежат, и мне одному они принадлежат. О горе, Герман, что ты говоришь? Опомнись! Ах, я забыл, и ты еще не знаешь. Три карты, помнишь, что тогда еще я выведать хотел у старой ведьмы. О Боже, о безумие! Мне не хотела, ведь нынче у меня она была, и мне сама три карты назвала. Так значит, ты ее убил? О нет, зачем? Я только поднял пистолет, и старая колдунья в руку пала. Не может быть! Попомни!
Америка! Паралипе! От нас ставить! Аттанде! Пусть! Я Миранголем! Ты как сюда попал? Я прежде не видал тебя у игроков! А здесь я в первый раз, ты знаешь, говорят несчастные в любви в игре счастливы. Что хочешь ты сказать? Я больше не жених, не спрашивай меня, мне слишком больно, друг. Я здесь, чтобы отомстить, ведь счастье в любви ведет с собой в игре несчастье. Объясни, что это значит. Объясни, что тебе сердце в игре. Пусть споет нам свой Томский, спой что-нибудь веселое, веселое, смешное, что-то не поет. Все полно, что за взор, выпей и споется. Здоровье Томского, друзья, ура! Здоровье Томского, ура! Ура, ура, ура! Как птицы и садились на сучках. Я желал бы быть сучочком, чтобы тысячам девочкам на моих сидеть ветвях. Браво! Браво! А в свой еще куплет! Пусть сидели бы пели, вили б гнезда и свистели, выводили бы птенцов. Когда б я не сгибался, вечно бы любовался, был счастливей всех сучков, был счастливей всех сучков. Пяти, десяти, масло, ну, не бог их прости.
десяти, а п'яти десяти мостом. Ми виігрували, ми обмисували небом, так ми нас не любили, занімалися ним небом, небом. Девятка. Пароль. На смарт. Я ставлю на руте. Дана. От транспорта на десять. Мое предчувствие меня не обмануло. Я, может быть, нуждаться буду в секунданте. Ты не откажешься. Надейся на меня. Садись ко мне, ты счастье приносишь. Откуда ты, где был, уж не в аду ли? Смотри, на что похож. Страшнее быть нельзя, да ты здоров ли? Позвольте мне поставить карту. Он чудеса, он стал играть. Позвольте называть наш Герман. Наш Герман. Приятель, поздравляю с разрешением столь долгого поста. А сколько? 40 тысяч. 40 тысяч, 40 тысяч, 40 тысяч, 40 тысяч, ума сошел. Уж не узнал ли ты три карты у графини? Что ж, пьете или нет? Идет такая карта? Тройка! Выиграла! Верно.
бросьте же борьбу, ловите миг удачи, пусть неудачник плачет, пусть неудачник плачет. Для нас свою судьбу. Идет еще, нет, получится все с тобой, и тается дно. А если бы так, что за беда? Кому угодно, вот это все на карту. А что с тобой, что с тобой, что? Делаю, у нас с ним счеты. Вам, вам угодно, мечите Чекалинской. Ваша дама бита, какая дама? А что у вас в руках, дама пик? Старуха, ты здесь, чего смеешься? Ты меня с ума свела, проклятая! Что надобно тебе? Жизнь моя, возьми ее! Возьми ее! Несчастный, счастный, счастный, вот счастлив он с собой, чего он с собой? Он жив еще! Зачем ты прощаешь?